Здравствуйте, возвращаясь к загадке про чихание. Не думайте, что я пытаюсь вас морочить, просто то, к чему я пытаюсь привести в данную тему, вывод этот и последующий из него, соответственно, рассуждение, он взрывает мозг даже людям, которые очень долго проработали в медицине. Это не является мистикой, я потом об этом буду говорить. Поэтому я хочу, чтобы ваше мышление немножечко подсозрело к этому. Поэтому я пытаюсь загадками вас немножечко расширить в этом направлении. Поэтому следующий такой момент, опять же, на уровне, скажем, загадок такой будет. К примеру, есть такая чудесная штука, когда один глаз видит там плюс 2, а второй единицу. Почему разница такая в зрении? Второй вопрос. Почему появляется... Это все из той же области, так же, когда все является вокруг одного, вокруг да около, вокруг чего. Вот я пытаюсь все это крутить. Например, история про то, что прикус, да, все хорошо, вот зубы разъехались в сторону, а у другого ребенка зуб на зуб наехал. Это вроде там понятно, прикус. А когда один зуб выше, второй ниже, и если присмотреться, если у вас детишки такие есть, или кто-то близкий, присмотритесь им в рот. Не только передние два зуба ушли, а весь зубной ряд. Этот ниже, этот выше. Притом, если внимательно смотреть, то вы, скорее всего, у большинства вот, людей, имеющих такие смещения, у большинства, не у всех, но у большинства вы найдете, что там, где зуб выше, у него и глаз этот меньше. Как вот это вот взаимосвязано? Или, например, история про скошенные затылки у детей. Что их так скашивает-то? Я однажды удалось мне общаться с пациентом, ребенка маленького привели, у него скошенный затылок. На вопрос, вы куда-то ходили, обращались, он сказал, да, доктор нам сказал, что это рахит, пейте кальций. Тоже как-то интересная такая история получается. Есть история, например, вот такая. Видно, какие у меня уши? Почему они такие? Возможно, да, возможно, у меня в детстве дергала сестра за ухо, она меня свернула, но покопавшись глубже, я понял, почему уши такой формы разные. Здесь история интересная про головные боли. Есть головные боли, напряжение, там, когда болит все, вот есть. А есть, когда болит именно в висках, вот здесь. Почему вот именно эти точки, вот что там находится. Или, например, описывают боль головную прямо вот здесь, вот болит до ужаса прямо. Или линия болящая, вот прямо, говорит, вот здесь такое ощущение, что топор в голову вставили. Прямо, это вокруг чего все рассказывают, на какие мысли вас, как это все связать в единое целое. Думайте.